Это «Актуальное интервью», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. Приоритетными задачами профсоюзных организаций являются достойная заработная плата работников, безопасные условия труда, развитие социального партнерства и расширение возможностей объединения в профсоюзы для всех категорий трудящихся. Буквально на днях, 7 октября, единая акция объединила профсоюзы страны. Не осталась в стороне и наша республика. Об акции за достойный труд и в целом о деятельности профсоюзов мы поговорим сегодня с гостем нашей студии Николаем Дегтяревым, председателем Федерации профсоюзов республики. Николай Николаевич, здравствуйте. Добрый день. Ну вот, как я уже отметила в начале нашей программы, 7 октября состоялась акция. Что же было в единой акции профсоюзов, которая выступала за достойный труд? Ну, еще раз добрый день. Это у нас ежегодная акция ко дню единых действий профсоюзов, Международного дня. Ежегодно по всей стране у нас проводится всероссийская акция. В этом году у нас ФНПР объявлен годом укрепления социального и развития социального партнерства, поэтому в этой теме проходила наша акция. Ну, конечно же, прежде всего, это обучение наших профсоюзного актива по развитию социального партнерства. Мы вот буквально на этой неделе, 13-го, пройдет республиканская трехсторонняя комиссия, где мы также обсудим наши насущные вопросы. Поэтому, ну и, конечно же, в крупных городах проходила акция нашего профсоюзного молодежи, где раздавались флаеры, где, ну, чтобы люди по имеющимся проблемным вопросам, трудящие, обращались в профсоюзы. У нас есть свой сайт Федерации профсоюзов, где любой гражданин может обратиться по тем или иным вопросам и всегда найдет свои ответы. Ну и также мы присутствуем в социальных сетях, в телеграм-канале, поэтому всегда могут найти и обратиться к нам. Профсоюзы – это очень удачная практика, потому что это начинается еще со студенчества, когда учащиеся вступают в профсоюзное объединение и потом уже продолжают эту деятельность в будущем. Есть ли такие примеры, когда молодые специалисты? Ну, студенческие профсоюзы – это более немного другое. У них нет трудовых отношений, поэтому в большей степени эти профсоюзы действуют в рамках от интересов студентов. Да? И здесь, ну, в любом случае, они входят в профсоюзы рискомого образования. И, конечно же, как будущие работники, они также должны знать свои права. Поэтому мы, вот правильно отметили, мы уже начинаем вести вот профсоюзные уроки уже со школьной скамьи. Ну и, конечно же, работа со студенчеством – это намного шире. И здесь, да, действительно, и у нас очень активная профсоюзная молодежь, куда входят и как раз студенты, ну и работающая молодежь до 35. А вот стало известно, что с начала следующего года повысится минимальный размер оплаты труда. Хотелось бы услышать от вас, сколько составит размер минимальной оплаты труда у нас в республике. Ну, повышение минимального размера оплаты труда было еще озвучено в послании президента нашей страны Государственному собранию. И здесь хочу сказать, что он тогда уже давал задание повысить на 18,5%. С учетом этого уже правительство Российской Федерации уже рассмотрело проект бюджета, федерального бюджета на 24, 25 и 26 годы, и четко уже определено, что у нас в Российской Федерации МРОТ составит 19 242 рубля. Вы знаете, с 2018 года решением Конституционного суда, что добились также профсоюзы, МРОТ учитывается районные коэффициенты и северные надбавки. С учетом этого у нас с 1 января следующего года МРОТ в Республике Саха-Якутия в центральных районах, где районный коэффициент 1,7, составит 48 тысяч, ну там немножко, да, так, Чуть более 48 тысяч. Да, чуть более 48, и где районные коэффициенты в северах 2%, это уже 53 тысячи
тоже 878. Но есть у нас, как вы знаете, 1,7 коэффициент действует в предприятиях, организациях, финансируемых из бюджета республики. Ну и многие предприятия и организации в своих коллективных договорах придерживаются также этого районного коэффициента. Но есть у нас малый и средний бизнес, предприятия, организации, у которых нет коллективных договоров, у них они придерживаются районного коэффициента 1,4 определенного правительством Российской Федерации. Поэтому их уровень МРОТа составит 42 333 рубля. Ниже этого у нас в республике никто не должен получать. Но мы говорим, МРОТ это все-таки минимальная ставка или оклад. Об этом не раз говорим, поэтому у нас даже у многих крупных компаний минимальная тарифная ставка составляет уровень МРОТ. Да? Есть у нас в стране, вот, где уровень МРОТ это также оклад. Но это в основном в пилотных регионах нескольких, и мы должны к этому стремиться. Пока у нас, к сожалению, оклады в бюджетной сфере намного ниже от заявленного МРОТа. Мы должны к этому стремиться. И поэтому также, если хозяйственные субъекты, то они также должны стремиться к этому. Есть предприятия, организации у нас в республике, где отраслевыми соглашениями это предусмотрено, ну и, конечно же, предусмотрено в коллективных договорах. Но, конечно же, не во всех, поэтому есть над чем поработать. Да, вот если говорить о стремлении, то над чем следует поработать, в Федерации профсоюзов республики проводится контроль по повышению оплаты труда среди целевых категорий работников бюджетной сферы. Вот какие есть предложения и что из них, какие из них были уже реализованы по повышению заработной платы? Ну, вы знаете, с объявлением года труда у нас в республике был принят план мероприятий по реализации года труда. И, конечно же, одним из основных вот таких разделов этого плана мероприятий было повышение оплат труда. Вы знаете, с 1 января этого года было повышение целевой категории бюджетных работников, указанных майскими указами, на прогнозный уровень средней трудовой доходности. Но прогнозы есть прогнозный, поэтому это было нами инициировано, чтобы все-таки с начала года было повышение. Но у нас статистика показала рост средней трудовой доходности, и мы договорились о проведении второго этапа повышения оплаты труда. Но по мониторингу у нас к этому не дотягиваются работники дошкольного образования, это и должно быть затронуто. Но, к сожалению, пока это находится на согласовании в правительстве, хотя срок у нас с 1 июля. Вот второй этап, если будет повышение по дошкольникам, оно все равно коснется, то есть перерасчетом с 1 января. Также знаете, что с 1 апреля наконец-то мы добились повышения окладной части прочих категорий работников, не относящихся как раз к майским. Да, это основная масса бюджетных работников. Здесь хочу сказать, что после этого также было принято решение индексации этого уровня на 6,3. Поэтому после принятия в 2018 году указа главы республики о совершенствовании системы оплаты труда, концепции, в рамках этой реализации именно в этом году мы добились серьезной различия уровня оплаты труда неквалифицированных работников и специалистов. Поэтому очень надеемся, что и впредь она будет выдержана. Ну и, конечно же, все-таки в конце концов, хотя и минимально, у нас прошло повышение оплаты труда государственных муниципальных служащих. Как вы знаете, их уровень заработной платы сейчас очень низкий. Вот здесь что главное, также согласно этого плана по году труда, мы в целом правительство разработало порядок индексации оплат труда, которая гарантирована 134 статьей Трудового кодекса. К сожалению, ни в одном регионе Российской Федерации этот порядок до сих пор не принят, но при поддержке главы Республики Саха-Якутия правительство взялось. Также оно сейчас находится
на согласование правительства. Очень надеемся, что уже скоро мы это постановление получим. О чем это говорит? О том, что у нас всегда есть инфляция, к сожалению, то должна быть и индексация. Некоторые очень всегда путают и варьируют между этими индексацией и повышением оплаты труда. Рост цен, мы наблюдали резкий скачок цен на продовольственные товары в начале года, почти на 12%. Сейчас по году, если смотреть, у нас очень большой рост по услугам. Вы знаете, и рост горючих смазочных материалов, коммунальные услуги также почти по 9%. Это все дало рост по услугам на 10%. А у нас пока оценочно идет размер инфляции на уровне 5,5. Да хоть бы на 5,5, в любом случае у нас должно быть ежегодная с 1 января индексация оплаты труда. Вот чего мы хотим добиться, а в последующем уже по майским указам, по уровню заработной платы, последующее повышение оплаты труда. Мы вот как раз эти вопросы будут затронуты на трехсторонней комиссии, которая пройдет вот в пятницу. Эти вопросы будем ставить. Ну и, конечно, при принятии государственного бюджета Республики Саха-Якутия. Николай Николаевич, а вот еще такой вопрос. Один из недавних указов главы Якутии Александра Сергеевича Николаева – это борьба с бедностью. Какие предложения будут внесены профсоюзами вот в этом направлении? Вот как раз очень самое верное решение, так скажем, да, и мы очень хорошо это воспринимаем, и там пункты по достижению уровня, реального уровня заработной платы на 1,2, повышение доходности населения. Конечно, у нас в статистике, да, вот, показывает, вот совсем не уникальная статистика сказала, среднемесячная заработная плата у нас достигла 104 тысяч. Все ох и ах, где это видно. Да? На самом-то деле у нас очень серьезный рост в промышленном производстве, да, и у них уровень заработной платы это подтягивает. Но в любом случае без существенного роста работников бюджетной сферы, этого вот то, что заложено в указе главы республики, достичь это сложно. Поэтому как раз в этом направлении мы будем работать с правительством и объединением работодателей. В любом случае рост заработной платы должен быть существенный. И как я уже говорил, у нас буквально на днях вышло поручение президента Российской Федерации по как раз достижению целевых показателей по майским указам. Поэтому мы на общественном контроле плюс и, конечно же, должны проработать эти вопросы. И очень правильно, что первый такой серьезный указ главы на новый срок – это улучшение благосостояния населения. Этого все мы должны добиться. Да, я думаю, Николай Николаевич, надо тут еще и каждому в отдельности прилагать большие усилия. Благодарю вас за то, что стали гостем нашей студии сегодня, нашли время для нас и ответили на вопросы. Спасибо. Я напомню, вы смотрели программу «Актуальное интервью». До встречи в эфире.